Счастливое детство – это когда, чтобы никто не болел, было очень весело и все было хорошо. Это когда можно покататься на самокате, покататься на роликах и покататься на скейтборде. Это когда много друзей, когда много подарков, когда праздники. Счастливое детство – это когда мама не болеет, она счастлива, ей какие-то подарки даришь, помогаешь. Счастливое детство, если у тебя много баллов и очень красивая мама. Что друзей много и еще мама не болеет. Чтобы никогда не было войны, чтобы все были живы и здоровы.